Я думал, что герцог Олбинский нравится королю больше герцога Корнуэльского. Так нам всегда казалось. Но теперь при разделе королевства не ясно, кого он любит больше. Части так выровнены, что при самом внимательном разборе нельзя сказать, какая лучше. Это ваш сын, милорд? Я так часто краснел, признаваясь в этом, что постепенно перестал смущаться. Я не понимаю вас. Зато мать этого молодца поняла меня с первого взгляда и получила сына в люльку раньше, чем мужа в дом. Вы меня осуждаете? Нет, почему же? Если в результате получился такой бравый малый. У меня есть и законный сын, сэр. На год с чем-то старше этого.
Сходи за королем французским, Глостер, и герцогом бургундским. Хорошо, мой государь. А мы вас посвятим в заветные решения наши глубже. Узнайте все. Узнайте все. Мы разделили край наш на три части. Ярмо забот мы с наших дряхлых плеч хотим переложить на молодые и доплестись до гроба налегке. Наш зять, корнуэльский герцог и тиолбенский, пора вам знать, какое мы даем приданое за дочерьми, чтоб споры навек предотвратить. Король французский и бургундский герцог, что так давно оспаривает руку меньшой из дочек, тоже ждут ответа. Ну, дочери, скажите, который из вас нас больше любит, чтоб щедрость шире пролилась на ту, в которой громче голос крови? Ты, Гонорилья, первый говори. Гонорилья, первый. Парли ла премьера. Я так люблю вас, что сказать не в силах. Вы мне дороже глаз, свободы мира. Всего, что ценится и что бесценно. Дороже жизни, красоты и чести. Я вас люблю, как не любили дети. И не были любимы их отцы. Язык не имеет от такого чувства не выразить, как вы любимы мной. А что Корделии сказать? Все, что лежит меж этими чертами, даем тебе навек с твоим потомством от герцога Олбенска. Что скажет вторая милая нам дочь Орегана и герцога Корнуэльского жена? Я из того же металла, что сестра. И ровно с ней меня вы оцените. Всем сердцем верным я свою любовь в ее словах узнала. Но они чрезмерно кратки. В одном мое блаженство. Обожать вас, государь. Обожать вас, государь. Даем тебе с потомством эту треть. В прекрасном нашем королевстве. О, как бедна я. Нет, я не бедна. Любовью я богаче, чем словами. Теперь ты наша радость. Что скажешь ты, чтоб взять часть лучшую, чем сестры? Ничего, милая. Чего? Ничего. Из ничего и выйдет ничего. Так объяснись. Несчастье, не умею высказываться вслух. Я вас люблю, как долг велит. Не больше, не меньше.
J'aime votre majesté comme c'est mon devoir, ni plus ni moins. Корделия, опомнись. Исправь ответ, чтоб после не жалеть об этом. Вы дали жизнь мне, добрый государь. Растили и любили. Благодарность. Я тем же вам плачу. Люблю вас, чту и слушаю. На что супруги с сестрам, которые вас любят одного? Наверное, когда я выйду замуж, часть нежности, заботы и любви я мужу передам. Когда б я одного отца любила, то замуж бы не вышла никогда. От сердца говоришь? От сердца, сэр. Так молода. И так ты холодна. Так молода, милорд. И так правдива. Возьмишь преданное себе правдивость! А я клянусь священным блеском солнца. Я отрекаюсь от забот отцовских. Родную близость крови отвергаю. И объявляю я тебя чужой отныне до века. Ни слова, Кент. Я больше всех ее любил. И думал дней остаток провести у ней. Ступай! Прочь с глаз моих! Где король французский? Что? Бургундский герцог! Корнелл и Олбани, к своим частям прибавьте эту треть! Пусть гордость ей отыскивает мужа! Буду по месяцу гасить поочередно у каждого из вас, зачислив свиту 100 рыцарей, себя оставив почет и звание короля, а вам я отдаю права, доходы, власть. Великий Лир, ком чтил я короля, кому я поклонялся? Берегись! Видишь, лук натянут. Прочь с дороги! Стреляй. Не бойся пристрелить мне грудь. Кент будет груб, когда король безумен. Чего ты хочешь? Чтобы я молчал там, где гнет в спину лесть? Ручаюсь жизнью. У младшей дочери твоей любовь не меньше. И не бессердечны те, чей тихий голос не знавал притворства. Ты шутишь жизнью, Кент. Своей жизнью играл не раз я на войне с врагом. И снова для тебя играю ею. Прочь с глаз моих. Открой шире, Лир. Подлец. Изменник. Отмени приказ. Ты дурно поступил. Раб! Мятежник. Полно, государь. Слушай. Как попданный мой, слушай. Если завтра тебя найдут в моих владениях, немедленная смерть. Прощай, король. Ты ясно дал понять, что близ тебя свободе не бывать. Король и герцог здесь, мой государь. Мой герцог, с вас начнем переговоры. Вы сватались за нашу дочь. Она была когда-то дорога. Теперь ее цена упала. Готовы ли вы взять ее с проклятием за душой, с приданым гнева нашего? Я перечислил все ее богатства. Простите, благородный государь. За вас я сам, возлюбленный король, не выдам той, кого я ненавижу. Pour vous, grand roi, je ne voudrais pas si mal mériter que de vous unir à ce que je hais. Oh, c'est ce que ma raison ne saurait admettre. Et pour m'y faire croire, il ne faudrait pas moins d'un miracle. Но нужно чудо, чтобы я поверил. Все против этой мысли у вас. Ну, государь мой, если мой позор лишь в том, что я не льщу из лицемерия.
Прошу вас, сами объясните всем, что не убийство и не подлость меня так уронили в ваше мнение. Но то, что я в себе ценю, отсутствие умильности во взоре и льстивости в устах. Il est radieux. Cordélie. Она твоя, король. Иди с ней прочь. Она не дочь нам больше. Свое потомство будет мне милее, чем ты, былая дочь. Этот оптатом первенятис сенектутем пер Христум Доминум Нострум. Амин. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos, et manet semper. Amen. Pax tecum, pax tecum.
Ты моя богиня. В жизни я лишь тебе послушал. Правами не поступлюсь. Пусть младше, чем брат. Побочный сын. Что значит сын побочный? В чем тут стыд? В том, что свежее и ярче передают наследственность тайком, чем на приевшемся законном ложе. Снова вы целый род глупцов. Ну ладно, мой законный. Отправил в ссылку Кента. Покинул двор. Отрекся от венца внезапно, под влиянием минуты. Ну что, какие новости, мой Эдмонд? Никаких, милорд. А чего ты так торопливо спрятал это письмо? И я не слыхал никаких новостей, милорд. Что это за бумагу читал ты сейчас? Я ничего не читал, милорд. Если это ничего, зачем было прятать так торопливо? Дай мне листок. Сэр, простите меня. Это письмо от моего брата. Вам лучше не читать его. Дай мне это письмо. Покажу ли я вам его или нет? Я поступлю одинаково дурно. К чести брата хочу верить, что написал это только, чтобы испытать меня. Почитание старости отравляет нам лучшие годы нашей жизни и отдает деньги в наши руки слишком поздно. Тиранство стариков, предрассудок, властвующий над нами, только потому, что мы его терпим. Встретимся и поговорим. Если бы отец смог уснуть и не просыпаться. Тебе досталась бы половина его доходов и постоянная любовь твоего брата Эдгара. Что это? Заговор? О, негодяй! Отвратительный негодяй! Подлое, бесчувственное животное! Отец! Где он? Сдержите свое негодование, пока у вас не будет веских доказательств. Эдмонд, вкрадись в его доверие. Выведи его на чистую воду. Вот они, эти недавние затмения солнечное и лунное. Они не предвещают ничего хорошего. Везде братоубийственная рознь. В городах мятежи, в деревнях раздоры, во дворцах измены. И рушится связь между родителями и детьми. Наше лучшее время миновало. Когда ты виделся с отцом? Вчера вечером. Ты говорил с ним? Да, 2 часа подряд. Вы расстались по-хорошему? Угу. Ты не заметил в нем какого-нибудь неудовольствия? Ни малейшего. Припомни хорошенько, чем ты мог задеть его. И ради всего святого не попадались ему на глаза. Сейчас он готов разорвать тебя на части от гнева. Какой-нибудь мерзавец оклеветал меня. Соблюдай осторожность, пока его ярость не уляжется. Я дам тебе убежище в своей комнате. Вот ключ. Если вздумаешь отлучиться, бери оружие. Оружие? У него недоброе на уме против тебя. То, что я тебе рассказал, ничто по сравнению с действительностью. Пожравшись благополучием, мы приписываем наше несчастье солнцу, луне и звездам, будто мы дураки по произволению небес, мошенники-предатели вследствие атмосферического воздействия, великолепная увертка человеческой распущенности.
всякую вину свою сваливать на звезды. Я то, что я есть. Я был бы тем же самым, если бы самая целомудренная звезда мерцала над моей колыбелью. Где же мой шут? Эй, ты сходи за моим шутом. Эй, ты малый, где моя дочь? А? С вашего разрешения. Что он сказал? Вернуть этого негодяя. Где же мой шут? Что, все заснули? Ну как? Где этот невежа? Он говорит, милорд, что вашей дочери не здоровится. А почему он не вернулся, когда его звал? Сэр, он не заявил, что он не желает возвращаться. Ах, не желает. Милорд, насколько я понимаю, с вашим величеством стали здесь обращаться без должной почтительности. Ага. Однако где же мой дурачок? Я второй день не вижу его. С отъездом молодой госпожи во Францию шут все время хандрит. Ни слова больше. Ступай, скажи моей дочери, что я желаю с ней поговорить. Позовите ко мне моего шута. А, это вы, сударь. Пойдите-ка, сударь, сюда. Кто я, сударь, по-вашему? Вы? Отец герцогини. Отец герцогини. Подлец герцога! Позволь бить себя, милорд. А подбить тебя! Можно? Спасибо, дружище. Кто ты такой? Человек. Честный малый. Бедный, как король. Если ты так же беден в ряду поданных, как он среди королей, то ты действительно беден. Чего же ты хочешь? Служить тебе. Но если ты мне не разонравишься после обеда, я не расстанусь с тобой. Вот тебе за труды. Я тоже найму его. Здравствуй, мой хороший. Как поживаешь? Взял бы ты лучше мой колпак. А зачем он мне? А затем, что ты валяешь дурака, ступая из-за того, кто в немилости. Видишь, этот чудак двух своих дочерей прогнал, а третью благословил против своей воли. Служить ему можно только в дурацком колпаке. Берегись, каналья, видишь плетку. Правду всегда гонят из дома, как сторожевого пса на улицу. А лезть, как леди сука, греется у камина и воняет. Камень в мой огород. Злой дурак. А ты знаешь разницу между злым дураком и добрым? Нет, дружок. Научи меня. Тот, кто решился по кускам страну свою раздать, тот приобщился к дуракам, он будет мне подстать. Мы станем с ним рука к руке.
два круглых дурака. Один в дурацком колпаке, другой без колпака. Ты зовешь меня дураком, Павлович? Остальные титулы ты роздал, а это природный. А он не окончательный дурак. Для дураков печальный день. Все умники страны мозги надели на бекрень и стали мне равны. С каких это пор ты так распел? С тех самых, как ты сделал своих дочек своими маменькими, дал им в руки розги, а с себя спустил штанишки. Они заплакали от счастья, а я запел с тоски. Узнав, что мой король без власти играет в дураки. Найми мне, дяденька, учителя. Я хочу научиться врать. Если ты будешь врать, я тебя выпорю. Как странно, твои дочери грозятся выпороть меня за то, что я говорю правду. Ты за то, что ложь, а иногда меня бьют за то, что я отмалчиваюсь. Лучше быть чем угодно, только не шутом. И однако я не хотел быть бы тобой, дяденька. Ты обгрыз свой ум с обеих сторон и ничего не оставил в середке. Вон идет один из твоих обгрызков. А, доченька, к чему эта хмурость? Последние дни ты все время дуешься. Ты был довольно славным малым во времена Она, когда тебя не интересовало, дуется она или нет. Молчу, молчу, молчу. Я вижу, вы повелеваете мне молчать, хотя я не сказал ни слова. Не только этот ваш развязный шут. Вся ваша невоспитанная дворня бронит и осуждает все кругом. Я думала, услышав мой упрек, вы прекратите это. Но знала, что сами вы потворствуете этим безобразием. Не гневайтесь, но если это так, мне, видимо, теперь самой придется принять крутые меры. Если вне заботы о благе государства, верьте мне, я постыдилась вмешиваться в это. А ты как думал, дяденька? Вскормил кукушку, воробей, бездомного птенца. А тот возьми, да и убей приемного отца. Потухла свечка. Вот мы и в потемках. Моя ли ты дочь? Прислушайтесь, отец, к моим предупреждениям и бросьте ваши новые замашки, которые совсем вам не к лицу. Кто знает здесь меня? Нет, я не Лир. Лир так ходил, так говорил, что слеп я, размяк рассудок и соображение заснуло. Нет. Не то. Кто может мне рассказать, кем я стал? Тенью от Лира. Я действительно хочу знать, кто я. Мое королевское достоинство и некоторые другие признаки наводят меня на ложную мысль, будто вы моя дочь. Как ваше имя, госпожа моя? В вопросе вашем столько же притворства, как в прочих ваших выходках. Прошу понять меня как следует. Тут с вами сотни рыцарей, бедовый отчаянный народ, благодаря которым этот замок похож на балаган или кабак. Распорядитесь прекратить бесчинство. Вас просит та, кому не подобает просить, и было бы легче приказать. Извольте распустить часть вашей свиты. Оставьте малое число людей, которые не будут забываться и буйствовать. О, дьяволы! Седлать коней! Седлать коней! Собрать в дорогу свиту!
бездушный выродок! Я впредь тебе не буду докучать своей особой. Еще есть дочь у нас. Плох тот, кто поздно кается. Вы, сэр, с ней тоже заодно. Коней седлать. Сэр, успокойтесь. Ненасытный коршун. Ты лжешь. Как был я слеп. В путь, господа. Но в чем суть? Я ничего не знаю и не повинен. Верю вам, милорд. Ее бесплодием. А если ей судьба иметь дитя, пусть будет этот плод ей вечной мукой. Тогда она поймет, насколько злей укуса змей детей неблагодарность. Прочь! Прочь отсюда! Пусть себе шумит. Позовите мне Освальда. Придумал ловко. Нечего сказать. 100 рыцарей. 100 рыцарей готовых. Фантазии любые старика в любое время поддержать оружием. Но где Освальд? Мне кажется, твой страх преувеличен. Лучше опасаться без меры, чем без меры доверять. Я написала обо всем сестре. Увидим, будет ли она держать его со свитой после. Возьми людей и в путь. К письму прибавишь устно про наши опасения. А ваша бесхарактерная кротость, будь сказано вам, герцог, не во гнев, скорее непростительная глупость, чем признак настоящей доброты. Лутовка и дочка короля. Одна бы вам веревка, одна бы вам петля. Продам колпак, куплю петлю. Дурак, товарищ королю. О, не плачьте, вы старческие глупые глаза. Есть у нас другая дочь. Она ногтями исцарапает, волчиц, лицо тебе. Не думай, я верну всю мощь, которой я лишился навсегда, как ты вообразил. Я верну. Отправляйся к герцогине Корнуэльской с этим письмом. И торопись. Иначе я приеду туда раньше тебя. Я глаз не сомкну, милорд, пока не передам вашего письма. Дяденька, а можешь мне сказать, для чего улитки домик? Нет. А для того, чтобы прятать голову, а не подставлять ее под удар дочерям вместе с незащищенными... Рожками! Не дай сойти с ума, благое небо. Дай сил, чтобы не сойти с ума. Ага.
видишь, брат. Скорей! Брат, за тобой отец следит. Спасайся! Он выведет, где прячет тебя. Беги, воспользовавшись мраком ночи. Сюда отец идет. Притворный меч свой ножу против тебя. Вызови для вида. Огня сюда! Спасайся, брат, спасайся! Эй, люди, с факелами! Так, прощай. Отец! Отец, на помощь! Где этот изверг? Здесь он стоял с мечом и призывал Луну помочь злодейству. Где он? Посмотрите, я в крови. Но где он, этот негодяй? Он скрылся. Едва лишь убедился, что не мог. Постой, догнать его. Скорей, в погоню. Не мог чего? Не мог меня склонить к тому, чтобы я убил вас. Как мой друг едва сюда и прибыл, я новости ужасные узнал. Все казни мягкие, если это правда. Как чувствуете вы себя, милорд? Разбито сердце старое, разбито. Неужто крестник моего отца, Эдгар, на вашу жизнь мог покушаться? О, леди, леди, совестно признать. А не водил он дружбу с бунтарями в отцовской свите? Право, я не знаю, все это слишком, слишком тяжело. Да, герцогиня, он из этой шайки. К чему ж девица? Видно, этот сброд и подстрекал его, чтобы потом с убийцей наследство ваше пропивать. Об этом пишет и сестра в письме. И я покину дом, когда они к нам на постой приедут. Я слыхал, Эдмонд, что вы себя при этом показали достойным сыном. За ним в погоне послу нам? Конечно. А вас, Эдмонд, чья преданность и доблесть свидетельствуют сами за себя, хотел бы я зачислить нам на службу. Я доверяю людям вроде вас. Вы знаете, зачем мы к вам явились? Отец с сестрой пишут нам о ссоре. Их спор я предпочла бы разобрать на чьей-нибудь чужой, не нашей почве. Гонцы здесь дожидаются. Заставьте себя отвлечься от своих невзгод для наших нетерпящих отлагательств. Рад вам служить, миледи. За честь почту гостями видеть вас обоих. Волка. Что, молодой человек? Вам тоже захотелось? Мечи, оружие. Что здесь происходит? Под страхом смерти тише. Не шуметь. Поднявший меч умрет. Кто эти люди? Гонцы от короля и от сестры. Из-за чего затеяли вы драку? Едва дышу, милорд. Не мудрено, трусливый холоп. Доносчик, ублюдок, гнусный жтец, готовый на любую пакость, чтобы отличиться. Все-таки от чего вы подрались? Этот старый грубиян, которого я пощадил за его седую бороду. Мерт! Позвольте, я сотру его порошок и выкрашу стену нужника. Молчат, бездельник! Видно, ты забыл, в чем ты присутствие. Я отсюда вспомню. Но и у гнева есть твои права. Чем ты разгневан? Что дано оружие свинье, которой чести не дано. У эти лживые льстецы, что да, сказать, что нет, им все равно. Лишь угодить бы тем, за кем они послушно бегают, как псы. Уж чтоб тебя!
На чем ты скалишь зубы? Ты не рехнулся? Что за спор между вами? Нет между собой людей таких различных, как этот плут и я. В чем его вина? Не нравится его лицо мне. Вот как? Быть может, и мое, его, ее. Сэр, ремесло мое быть откровенным. Мне попадались лица лучше тех, которые вижу пред собою. Подать колодки. Ты посидишь в них, неучий хвостун, я проучу тебя. Я стар учиться. От колодок лучше отказаться. Я с поручением к вам от короля. Его конец. Двойник его особ. Подать сюда колодки. Он в них просидит до самого обеда. Сударыня, да будьте даже псом вашего отца, не послом. Но вы не пес отца, а негодей. Вот про таких людей сестра и пишет. Послушайте, милорд, оставьте это. Пусть его накажет в ответ на вашу жалобу король. Здесь наказываю я. Надеть колодки на него. Мне жаль тебя, но тут хозяин герцог. Однако я попробую вступиться. Не надо, сэр. Великое дело ноги защемить. Бывает хуже, как защемить сердце. Прощайте, сэр. Нет, герцог поступил нехорошо. Уехали из замка, а конца ко мне не отослали? Непонятно. Вчера, как слышал я со стороны, о выезде они не помышляли. Чур вас от порчи, чур вас от сглаза, чтобы вас звезды не сглазили. Сидел на кочке и жесткие на нем подвязки. Лошадей привязывают за голову, собак и медведей за шею, обезьян поперек туловища, а людей за ноги. Кто слишком прыток, тому надевают на ноги деревянные чулки.
Кто смел так оскорбить тебя? Кто смеет моих послов наказывать? Кто он? Он и она. Ваш зять и ваша дочь. Нет. Да. Нет, говорю я. А я говорю да. Не верю! Зима еще не прошла, коль гуси летят не в ту сторону. Отцов сановных и богатых ласкают дочки и зятья, а у кого штаны в заплатах, того не жалует семья. Судьба корыстная блудница, она с голодным не ложится. Меня задушит этот приступ боли. Тоска, не мучь меня, отхлынь. Не подступай с такой силой к сердцу. Где дочь, ты говоришь? У графа в замке. Не следуйте за мной. Останьтесь здесь. И остальная свита. Вот если б ты сидел в колодках за такой вопрос, это было бы по заслугам. Почему шут? Отходи в сторону, когда с горы катится большое колесо, а то оно сломает тебе шею. Похватайся за него, если оно подымается в гору. Где ты, дурак, это выучил? Да не в колодках сидя, дурак. Не могут говорить со мной. Больны, утомлены дорогой. Отговорки. Государь мой, вы знаете, как герцог из горяча не укротим. Его не переспоришь. Смерть, мщенье, что за черт? Не укротим. Мне надо. Надо, понимаешь, Глостер. Мне надо видеть герцога с женой. Ой, государь, я говорил им это. Ты говорил. А понял ты меня? А, государь? Вот надо как сказать. Король желает говорить с Корнуэллом, с родной дочкой, любящий отец. Сказал ты это? Нет. Скажи, скажи неукротимому. Постой. Не надо. Он болен, может быть, и многое простительно болезнь. Я покажу, я слишком был горячий, не подумал. Было безрассудно слова больного принимать всерьез. Однако, погоди, какого черта сидит в колодках этот человек? Нет, их отъезд сюда одна увертка. Освободить его! Ступай, скажи ему и ей, что я хочу их видеть немедленно, что я им приказал прийти для объяснений, а иначе... Я барабанить в двери прикажу, да так, чтобы сдохли спящие от страха. Ах, если бы все кончилось добром. Как больно бьется сердце. Тише. Тише. Привет вам, дети. Здравствуйте, милорд. Я рада вашей милости. Еще бы. Я думаю, что рада вы, Регана. А, тебя освободили? Но об этом после. Моя Регана, дорогая, знай, твоя сестрица выродок. Ее жестокость мне сердце растерзал. И все вы говорите. Ты не поверишь, как черств характер у нее, Реган. Сэр, удержитесь. Допущу скорее, что вы несправедливы к ней. Как мне понять? Мне трудно допустить, что Гамерилли могла забыть свой долг. А если ей пришлось унять бесчинство вашей свиты... Проклята она! Отец, вы стары. Нужен вам руководитель, что знал бы ваше положение лучше, чем сами вы. А потому прошу вас к сестре моей сейчас же возвратиться, признав вину. Просить прощения, родная дочь.
Никчемен я и стар. Не откажи, молю я на коленях, дать мне одежду, пищу и постель. Довольно. Не к лицу вам эти шутки. К сестре вернитесь. Никогда, Регана. Пусть небеса обрушат месть свою ей на голову. Пламя лихорадки спали ее. Стремительные молнии. Сверканием ей выжгите бесстыжие глаза. Болезнь испепели ее гордыню. О, боги! И меня в минуту гнева вы также проклинать начнете. О, нет. Тебя, Регана, никогда. Твой кроткий нрав мне повода не даст. Ты не глуха ведь голосу родства. Забыть не сможешь ты, что я тебе полкоролевства отдал. Ближе к делу. В колодке кем посажен мой слуга? По моему приказу. Я напрасно его еще так мягко наказал. Боги, если вам любезна старость, и сами старые вы, вступитесь за меня. Уже ли, Регана, ты подашь ей руку? Подаст, конечно. Почему же нет? В чем я виновна? Ведь не все вина, что назовет виной слабоумие. Не забывайте лет своих, отец. Живите в соответствии с годами. Теперь не дома я и нет запасов, которые нужно, чтобы содержать вас. Погостите у сестры, полсвитера распустив. Вернуться к ней. Полсвитера распустить. Нет, предпочту я быть совсем без крова, вернуться к ней. Я лучше соглашусь подручным быть у этого лакея. Как вам угодно, сэр. Дочь! Своди, прошу меня, с ума. Я более не буду мешать тебе. Прощай, мое дитя. Я больше никогда с тобой не встречусь. Но все ж, ты плоть, ты кровь, ты дочь моя. Или, вернее, болячка этой плоти. И стала быть моя болезнь. Нарыв. Да, опухоль с моей гнойной кровью. Я не броню тебя. Пускай в тебе когда-нибудь сама проснется совесть. Исправься. В меру сил. Я подожду. Я буду это время жить с Реганой в кругу старыцарей. Прошу простить, я не ждала вас. Кстати, при наездах ко мне, боюсь, я вам позволю взять лишь 25, не больше провожатых. Я все вам отдал. Вовремя вполне. Все передал на ваше усмотрение и выговорил для себя одну лишь свиту. Эти 25 и 10 или 5 излишне в доме. Где вам представили вдвое больше слуг. Ни одного не нужно. Нельзя судить, что нужно. Жалкий нищий. Сверхнужного имеет что-нибудь. Когда природу ограничить нужно, мы до скотов спустились бы. Терпение небо. Мне терпение нужно. О, боги! Вот я здесь. Я старый беден. Пусть даже боги вашим попущением восстали дочери против отца. Не смейтесь больше надо мной. Вдохните в меня высокий гнев. Я так вам отомщу, злодейки ведьм, что вздрогнет мир. Вы думаете, что я заплачу? Я не буду плакать. Я вправе плакать, но на 100 частей порвется сердце, прежде чем посмею заплакать.
Я схожу с ума. Вика, бесчеловечно. Не нравится мне это бессердечие. Я получил письмо и запер у себя в комнате. Несправедливости, которые терпит король, не останутся без отмщения. Надо стать на сторону короля. Я разыщу его. Ступай, займи герцога разговором, чтобы он не заметил моего отсутствия. И будь, пожалуйста, поосторожней. Вперед. Он пожил и довольно. Мой черед. Опомнись и покайся! Руку!
виновную! Непойманный убийца! Просите помилования свыше! Я не так перед другими грешен, как другие передо мной! Мой государь, здесь рядом есть шалаш, чтобы укрыться! Но кажется, сойду сейчас с ума. Что, милый друг, с тобой? Озяб, бедняжка. Озяб и я. Где, братец, твой сарай? Мой дурачок, часть сердца есть во мне, она тебя жалеет. Ступай, оставь меня. Пойдите! Ты разбить мне сердце хочешь? Охотнее разобью свое. Войдите, государь. Какой ты странный. Ты думаешь, промокнуть до костей такое горе? Мой государь, войдите внутрь. Войди, прошу я сам, и отдохни. Такая буря мне мешает думать о худшем зле. И все же я выйду. Иди, дружок, вперед. Бездомен ты. Иди, прошу. Я помолюсь, лягу. Бездомные, нагие горемыки, гонимые суровой непогоды, что впроголодь блуждаете без крова, как защитят дырявые лохмотья вас от такой вот бури? Как мало думал я об этом прежде. Вот тебе урок. Богач надменный, встань на место бедных, почувствуй то, что чувствуют они. Сажень с половиной! Сажень с половиной! Бедный дом! Не ходи, не ходи туда, дяденька, там нечистые силы. Кто там? Кто ты? Рычащий там в салоне? Выйди! Назад! Нечистый меня преследует! Терновники, северный ветер свистит. Ложись в холодную постель и согрейся. Ты отдал все своим двум дочерям и стал таким. Подайте милостыньку бедному Тому. Нечистая сила таскала его по огню, по пламени, по омутам. Заставляла скакать верхом со собственной тенью, чтобы поймать ее. Зачем подсматривать? Храни Бог ваш ум в целости. Довольно. Ты отдал все. Ты ничего не спас. Только передник остался. Иначе нам было бы неловко смотреть на него. У него нет дочерей, государь. Сгинь, отрицатель. Теперь такой обычай завелся, чтоб прогонять отцов без сострадания? И по делам. Их тело виновато в рождении кровожадных дочерей. Сидел на кочке пеликов, сидел на пугарке. Эта ночь превратит нас всех в сумасшедших или шутов. Береги слово духа, дому холодно. Лучше бы тебе лежать в могиле, чем подставлять свое голое тело под удары непогоды.
Неужели вот это, собственно, и есть человек? Посмотрите на него. На нем все свое. Ничего чужого. Мы все поддельные, а он настоящий. Неприкрашенный человек. Есть именно это бедное, голое, двуногое животное. И больше ничего. Прочь. Прочь. Все это взято взаймы. Отстегни мне здесь. Перестань, дяденька. Не такая ночь, чтобы купаться. Вам плохо, государь? Да будет так. К суду их призывай. Садись сюда, ученнейший судья. А ты сюда, мудрец. Ну, вы, лисицы. Лягте, отдохните. Ее первый к допросу. Это гонорилья. Клянусь, перед этим почтенным собранием она пинками вытолкала бедного короля, своего отца. Вот другая, как глаза скосила. По ним уж видно, что за сердце в ней. Куда? Держать! К оружию! Огня! Куплен суд! Я требую медицинского вскрытия, Реган. Исследуйте, что у нее в области сердца. Почему оно каменное? Вы, кажется, сэр, один из моих рыцарей. Мне не нравится, как вы одеты. Прилягте, государь, и отдохните. Не шумите. Не шумите. Задерните полок. Так. Хорошо. Завтра встанем. Утром поужинаем. Так. Хорошо. А я лягу спать в полдень. Кто тут? Чего вы ищете? Кто вы такой? Как вас зовут? Это бес. Он шатается врачам, наводит бельма, гнает пшеницу. Сгинь, бельма! Кто вы такие? Мое имя бедный Том. Но лишь мышей и крыс 7 лет давали Тому на обед. В каком вы низком обществе, милорд? Тише. Он ума лишился. Я отведу вас в пристанище, где есть огонь и пища. И мигом в дур, там все уже готово. Помедлишь гибель ему и нам, ведь дочери ему желают смерти. Слушай, друг, сказал ты, что сошел с ума, король. Я сам к тому же близок. И у меня был сын, теперь не сын он. Я отплачу ему, прежде чем покину его дом. О нет, милорд! Меня будут упрекать в том, что верность присяги заглушила мои сыновьи чувства. Как бы мне хотелось, чтобы не было этой измены. И не мне бы выпало на долю раскрыть ее. Письмо сделало тебя графом Глостером. Я буду верен гражданскому долгу. Даже если мне и придется подавлять голос родства. Поезжайте скорее к мужу. Покажите ему это письмо. Война началась. Отыскать изменника Глостера. Повесить его немедленно. Сопровождайте нашу сестру к ее мужу, Эдмунд. Посоветуйте герцогу вооружиться как можно скорее. Поддерживайте с нами быструю и постоянную связь. Узнал ты, где король? Ему помог бежать отсюда, Глостер. А
А, предатель. Коварный лисица. Держите крепче. Лорд, миледи, не платите злом за доброе мое гостеприимство. Держите, я сказал. Не так, но крепче. Бессовестный. Неправда, я с совестью. А вы вот без души. Привязывайте кресло. Что надо? Какие вам на днях прислали письма из Франции? Мы знаем все. В каком вы соглашении с врагом? Письмо не от врага. Не сметь вилять. Неправда. Куда ты короля отправил? В Дувр. Наперекор запрету? С какой целью в Дувр? Я связанный. Глумитесь волю. Зачем же в Дувр? Чтобы не видеть, как вырвешь ты у старика глаза когтями хищницы. Но я еще увижу, как гром испепелит. Увидишь? Никогда ты не увидишь. Держите кресло, молодцы. Сейчас я растопчу твои глаза ногами. Помогите! Изверг небеса! И тот глаз вон, чтоб не обидно было. Ну что, увидишь? Опустите руку. Я с детства вам служил, но в этот миг служу всего усерднее. Одумайтесь! Ты смеешь, пёс! Одумайтесь вы! Что вы творите? Раб! Ну хорошо, посмотрим, чья возьмет. Что пунктовать? Граб, у вас остался глаз. Мучитель ваш наказан. Поглядите. Нет, он не поглядит. Чтобы называть его по имени. Он выдал вас. Он верен нам. Как ошибался я. Эдгар был оклеветом. Гоните в шею. Носом пусть почует дорогу в Дубр. Слепца за дверь. А мертвого холопа на свалку. Не вовремя я ранен. Дайте руку.
А ну его, пусть себе свищет туда. Робин мой, наследник, не бегай туда. Отверженным быть легче, чем блистать и быть предметом скрытого презрения для тех, кто пал на низшую ступень. Открыт подъем, и некуда уж падать. Опасности таятся на верхах, а у подножия места есть надежде. О, ветер, дуй! Ты стер меня во прах, мне больше нечего тебя бояться. Уйди, мой друг, меня уж не спасти, а ты себя погубишь. Как слепому найти вам путь? Нет у меня пути, и глаз не надо мне. Я оступался, когда был зряч. Бедный мой Эдгар, когда б я прикоснуться мог к тебе, сказал бы, что вернуло зрение. Это бедный Том. Куда идешь, приятель? Это голый нищий. И полоумный. Он не так уж глуп, раз может прокормиться. Вчера я видел в бурю такого же. Подобный человек, как червь, подумал я тогда с презрением. Тогда я сына извергом считал. С тех пор узнал я много. Люди-мухи, нам боги любят крылья обрывать. Я взять хочу его в поводыри. С безумным как пойдете? Смутные года идет всегда слепец за сумасшедшим. Эй, голяк! А, Тому холодно. Пойди сюда. Я больше притворяться не могу. А притворяться надо. Да будет мир глазам твоим в крови. Скажи, ты знаешь Дурскую дорогу? И лазейки, и перелазы, и проезжие, и пешеходные. А, бедный Том пуганый. Чур тебя, добрый человек, от бесов. Вот кошелек. Бывал ты в Дувре? Да, господин. Там есть один утес большой, нависший круто над пучиной. Поможешь мне взобраться на обрыв, я награжу тебя. Оттуда больше не надо будет мне поводыря. Дай руку, бедный Том тебя проводит. Бесы гонятся за мной. Граф, будьте гостем. Я удивлена, что миротворец муж мой нас не встретил. Где герцог? Его нельзя узнать. Я говорю, что высадилось войско, смеется. Говорю, что вы в пути, едете сюда, а он тем хуже. Про Глостера измену говорю и доблестное поведение сына, а он мне говорит, что я дурак и будто все толкую наизнанку. Так не входите. Это глупый трус, лишенный самолюбия. Все, о чем был разговор дорогой, входит в силу. Вернитесь, Корнелла, пусть спешит. Будьте смелым. Нагнитесь. Что я, собака? Внимания не стою. Гонорилья, не стоишь пыли ты, которой зря тебя осыпал ветер.
Все знает корень свой, если нет, то гибнет, как сухая ветвь, без соков. Довольно! Жалкий вздор. Не нового это. Негодным не годится доброта, собственная грязь. Милее ближе. Что сделали? Что натворили вы, чудовищные выродки без сердца? Жалкий трус. Щеками для пощечин. С головой для промахов. Ты разницы не видишь. Меж честью и бесчестием бей в барабан! Стране грозят кордели и солдаты. А ты, апостол кротости, сидишь и лишь вздыхаешь. Для чего все это? Глянь на себя. Уродство сатаны ничто, пред злобной женщиной уродством. Что скажешь? О, мой добрый господин, скончался Корнелл. Есть, значит, правосудие в небесах. Вот о сестре письмом, госпожа. Она просила поскорее ответить. Сейчас прочту и напишу ответ. Король так неожиданно вернулся во Францию. Его отозвали туда. Важные государственные дела. Великодушный Кент, как мне воздать тебе за доброту? Мне не достанет ни средств, ни жизни. Полно. Этих слов достаточно с меня. Искать его везде. Пошлите целый полк, чтобы обыскали высокие хлеба. Способны ли знания вернуть ему рассудок? Средства имеются такое, госпожа. Больничная сиделка – наш отдых. Ищите же, ищите немедленно его. Чтоб невзначай часть не покончила с собой. Нет, они не могут запретить мне чеканить деньги. Это мое право. Я ведь сам король. Природа в этом отношении выше искусства. Вот тебе солдатское жалование. Этот малый держит лук, как чучело. Оттяни мне тетиву на всю длину стрелы. Вот моя железная рукавица. Я ее бросаю в лицо великану. Говори пароль. Душишь ты, майоран. Проходи. А, гонерия. Седой бородой. Они ласкали меня, как собачку. И врали, что я умен не по годам. Они на все отвечали, да и нет, да и нет. Все время, да и нет, да и нет. Нет. Льстивым речам не надо верить. Мне говорили, что я всесилен. А лихорадка сильнее меня. Что это? Не король? Король. До кончиков ногтей король. Взгляну в упор, и подданный трепещет. Дарую жизнь тебе. Что ты совершил? Прелюбодейство. Это не проступок. Рожайте сыновей. Нужны солдаты. Аптекарь, унцию мускуса, чтобы отбить в душе этот смрад.
Дай руку, поцелую я тебя. Вытру сначала. У нее трупный запах. Ты знаешь ли меня? Твои глаза мне памятны. Что ты косишься на меня? Прочти вызов, который я им написал, и каким слогом обрати внимание. Будь ярче солнца слова, не вижу я. Читай. Пустыми впадинами глаз. Чудак, чтоб видеть ход вещей на свете, не надо глаз. Смотри ушами. Видишь, как судья издевается над жалким воришкой. Сейчас я покажу тебе фокус. Я все перемешаю. Раз, два, три. Угадай теперь, где вор, где судья? Сквозь рубище грешок ничтожный виден, но бархат мантии прикрывает все. Позолоти порог, а по золоту судья копье сломает. Ну а день в лохмотье соломинкой проткнешь. Нет в мире виноватых. Никто не совершает преступлений. Берусь любого оправдать за тем, что вправе рот зажать любому. Купи себе стеклянные глаза и делай вид, как негодяй-политик, что видишь то, чего не видишь ты. Снимите сапоги с меня. Тащите. Я знаю хорошо тебя, ты Глостер. Терпи. В слезах явились мы на свет. И в первый миг, едва вдохнули воздух, мы стали жаловаться и кричать. Я проповедь скажу тебе. Послушай. О, сколько! Мы плакали, пришедшие в мир на это представление с шутами. И вот мысль. Ста коням в войлок замотать копыта и на зятьев. Расплох. Резать, бить без сожаления, бить без сожаления. Государь, дочь любящая ваша. Нет спасения. Не делайте вреда мне. Будет выкуп. Я попрошу врача. Я ранен в мозг. У вас ни в чем не будет недостатка. Опять все мне сносить? Мой государь. О, я умру без жалоб. Как юноша. Не надо унывать. Да-да. Ведь я король. Не забывайте, вы помните ли это, господа? Вы повелитель наш. Мы вам послушные. Тогда другое дело. Чтобы поймать счастье, надо уметь бегать. Прыг. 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 Остановись, изменник нечестивый! Я вылил меч, чтобы казнить тебя! Тогда пусть небо побольше силы даст твоей руке. Прочь, деревенщина! Прочь, навозная куча! Возьми мой кошелек. Письмо, которое найдешь при мне, отдай Эдмунду Глостеру. Он в стане у англичан. Он умер? Жаль, что не на плахе. Вспомни наши клятвы.
Этот брак – моя вечная пытка. Освободи меня. Твоя жена, как хотела бы я сказать, Гонерилья. Скажите, как здоровье государя? Он будет долго спать. Настои целебных трав помогут вернуть ему покой. О, сила чудотворной земли. Уймите боль души несчастной. Угодно королеве, разбудим ее. Он долго спал. Хорошо. Подойди поближе. Играй погромче. Если бы обращу еще и силу моим губам, чтоб поцелуй мой стер. Следы всего, что сестры натворили с тобой, родной. Он должен был вас сединой растрогать. Хотя бы даже не был вам отцом. Я пустила греться такую ночь собаку своего врага. А ты был рад несчастный. Ночлегу в шалаше. Проснулся он, заговорите с ним. Нет, лучше вы. Как вашему величеству спалось? Не надо вынимать меня из гроба. Ты райский дух, а я приговорен к колесованию на огне. Вы знаете меня? Ты дух, я знаю. Когда ты умерла? Еще он плох. Он не совсем проснулся. Подождите. Где был я раньше? Где я нахожусь? Что это? Солнце?
обманут всеми. Взгляните на меня, благословите. Ну что вы на колени встаньте, сэр? Не смейся надо мной. Боюсь, я не совсем в своем уме. Признаться, я начинаю что-то понимать. И кажется, я знаю, кто вы оба. Своей одежды я не узнаю. Где я сегодня ночевал, не помню. Пожалуйста, не смейтесь надо мной. Поспорить с вами я готов, что это дитя мое Кордель. Да, я. Что это? Слезы. На твоих щеках. Дай потрогай. Да, это слезы. Не плачь. Дай яду мне. Я отравлюсь. Я знаю, ты меня не любишь. Сестры твои меня терзали без вины. А у тебя для нелюбви есть повод. Нет, нет его. Скажи, я нахожусь в Франции? Нет, в вашем королевстве. Прошу вас не обманывать меня. Галвенского держаться ли последнего решения или опять отмена? Он весь в противоречиях. Пусть ответит точно. Слуга сестры, наверное, погиб. Я сам боюсь. Давайте объяснимся. Вы знаете, что я для вас готовлю. Так вот, скажите мне. Thank you.
Взять их отсюда. Хорошо стеречь. Они вынесут им приговор. А славные, те дочери и сестры, нас разве не покажут им? Нет, нет. Пускай нас отведут скорее в темницу. Мы там, как птицы в клетке, будем петь. Ты встанешь под мое благословение. Я на колени встану пред тобой, моля прощения. Так вдвоем мы будем жить, радоваться, песни распевать и сказки сказывать. И любоваться порханием пестрокрылых мотыльков. Там будем узнавать от заключенных про новости двора и толковать, кто взял, кто нет, кто в силе, кто в опале. Мы в каменной тюрьме переживем все лжеучения всех великих мир, все смены их, прилив их и отлив. Отвесь их прочь! Ты тут, Кордели, мы неразлучны. Порознь из темницы нас, как лисиц, не выкурить огнем. Ну, утри глаза. Чума их сгложет, прежде чем мы решим плакать из-за них. Видите? Послушай, капитан! Свели их в крепость! Тебе я поднял на одну ступень. Пойдешь и выше, если все исполнишь. Повиноваться должен человек велением века. Жалость неприлично военному. Не спрашивай, о чем гласит приказ, но объяви заранее, берешься. Берусь, я не вожу телег, не ем овса, что в силах человека обещаю. Сэр, вы сегодня выказали храбрость. Вам улыбнулось счастье. Враги у вас в плену. Мы требуем их выдать. Чтоб воевать, я должен быть в ладу своей совестью. И мой противник французы, а не король. Я нужным счел больного короля по страже отправить в заключение. Он трогает чувствительность солдат. Эта жалость может подорвать повиновение. Спокойнее. Простите, сэр, я вас считаю подчиненным, а не равным. Смотря по титулу, какой я дам ему сейчас. Он полководец мой и в битве представлял мою особу. Не хлопочи. Его и так заслуги возвысили без помощи твоей. Но я его поставлю рядом с вами. Особенно, когда с ним вступишь в брак. Насмешники – хорошие пророки. Но это предсказал плохой пророк. Воитель мой. Будь мне и господином, и супругом. Так он тебе и будет. Помешать такому шагу ведь не вашей власти. Ну и не вашей. Бей сбор и объяви о нашем браке. Стой! Тебя я арестую. Ты, Эдмонд, виновен в государственной измене. Сестра, я должен ваши притязания отметить, как опекун своей жены. Она уже помолвлена с милордом. Фигляжство. Глостер. Ты вооружен? Вели трубить. И ежели на вызов никто не выйдет доказать мечом, какой ты лжец, преступник и предатель. Вот мой залог. Мне дурно. Дурно, это и понятно. Вот мой залог. Если кто-нибудь осмелится сказать, что я изменник, солжет он, как последний негодяй. Эй, глашатай! Герой! Сюда! Труби, Герольд, и огласи вот это. Я из офицеров и дворян, желающий силы и оружия, доказать, что Эдмонд, граф Глостер, предатель, благоволит выступить по третьему зову трубы. Thank you.
Спроси, что он задумал и зачем на зов трубы явился. Рыцарь! А ты по имени и званию? Почему ответил ты на вызов? Знаете, имя утрачено мое и клеветой загрязнено, но я такой же знатный, как мой противник. Почему ответил ты на вызов? Ты предатель и изменник, и весь запятнан с головы до ног следами гнусной низости и грязи. Бросай ложь твою тебе назад, рвите бой! Молчать, а то заткну вам рот бумагой этой. Не рвать записки. Вам она знакома? Что ж, здесь моя держава, не твоя. Кому судить меня? Предел бесстыдства. Ах, так ты записку знаешь, стало быть. Не спрашивай, что знаю я. Следите за ней. Она от горя вне себя. Я сделал все, в чем ты меня винишь. И много больше. Но кто же ты? Не знать несчастья, если хоть притворно на миг я отвернулся от тебя и твоего отца. Я знаю это. Где ты скрывался? Как проведал ты о бедствиях отца? Я разделял их. Как нас к себе привязывает жизнь. Мы медленную смерть от долгих пыток предпочитаем быстрому концу. Что случилось? Она мертва. Кто мертв? Скажи скорее. Мертва супруга ваша. Закололась пред этим, отравив свою сестру.
Она созналась в этом. Несите их сюда. Вселяет страх небесный суд, свершившийся над ними. Я помолвлен с обеими. Теперь нас всех троих венчает смерть. Жизнь ускользает. Пред смертью сделать я хочу добро. Хоть это непривычно мне. В тюрьму! Немедленно! Я дал приказ лишить Корделию Лира жизни. В тюрьму! Немедленно! Я дал приказ лишить Корделию Лира жизни. Скорей, бегом! Что я право, мертвый от живой не отличу. Она мертвее праха. Не это ли час кончины мира, исполнение сроков? Конец времен и прекращение дней. Перо пошевелилось, оживает. Ах, если это правда, этот миг искупит все, что выстрадал я в жизни. О, господин мой. Пропадите! Убийцы! Подлецы! Я б спас ее. А вот теперь она ушла навеки. Кордели, Кордели, чуть-чуть повремени еще. Что ты сказал? Ах, у нее был нежный голосок, что так прекрасно в женщине. Кто вы? Я плохо вижу. Слуга ваш Кент. Он славный малый был. Храбрец, рубак, умер и истлел. Нет, государь, я это Кент. Мою бедняжку удавили. Нет, не дышит. Коню, собаке, крысе можно жить. Но не тебе. Тебя навек не стало. Навек. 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 Мне больно. Пуговицу расстегните. Благодарю вас. Посмотрите, сэр, вы видите? На губы посмотрите. Видите? Взгляните на них. Очнитесь, государь. Не мучь. Оставь в покое дух его. Кем надо быть, чтоб сдергивать опять его на дыбу жизни для мучений? Несите мертвых. Наш ближайший долг — оплакать их. Друзья мои, вы оба мне опора, чтобы вывести край из горя и позора. Не смею, герцог, сборами тянуть. Меня король зовет. Мне надо в путь.